Всем привет! С вами Метеор, и сегодня я расскажу вам про один из моих самых любимых танков э, IMX LCBs, французской ЛТшки пятого уровня, но которая является и полу ЛТшкой, и полу ПТ. Э, главные ее плюсы это хорошая пушка, 90 миллиметровая D915. С пробоем 170 на пятом уровне я уже я считаю что это очень хорошо голдой 248 пробоя даже если вас бросают вниз списка вы можете неплохо накидывать домашку но есть и минус этой пушки также я не сказал что альфа у нее 240 да и Алдой, ну фугасах там играть, я думаю, это дикость просто. 45 пробоя 320 дома. Так что даже на арту я не советую наряжать фугасом. Я... У меня есть 5 штук, но я их никуда не использую. Все-таки 45 пробоя это очень мало. Разброс этой пушки 0,38 на 100 миллиметров. или На 100 метров. Тут я уже заговариваюсь. Время сведения 2,9 секунды. Что немного долго Также с главных плюсов этой ПТ что она очень незаметная, очень маленькая. У ней трудновато попасть. Во-первых, во-вторых, трудновато также и засветить ее. Бруни у нее нет совсем. 25 мм лоб. 10 борт и 15 мм корма. Башня у нее не вертится. Полностью. Только как у ПТ. Также бронирование башни это 20 мм лоб, 15 мм борт и 10 мм задняя часть башни. Э, максималка у него 65 км в час, что очень хорошо, как на мою думку. Э, а зад... задняя скорость наверное, 23 км в час. Углы вертикальной наводки минус 5 13 градусов В принципе очень хорошо И углы поворота башни по 15 градусов Ну тут я сумел сотового развести на выстрел и пом помогла мне его забрать э, наш наш суфф И вот был кажется был фуловый КВ-2 И за мгновение у него уже не осталось СТП. Благодаря моему грамотному подсвету, моим грамотным действиям, я сумел его засветить. Я его не, не гуслил. К счастью, у него ремен не был выключен, я его спокойно забрал. Но тут для меня было неожиданностью, как я не просветил Т-34-85. Советские танки, в принципе, слепые, Кроме вот это, ТТ и ТТ вообще без санкций. Так, что за фигня было? Э, Прошлость составляет 400 единиц. Перезарядка 12,5 секунды, если не ошибаюсь. У меня было... Э, поскольку я хочу показать вам два, два видео на этом танке. Я ускорил каждый из них. Средний урон в минуту получается 1200 дамага. Мощность двигателя 250. Удельная мощность 36 и 18. Скорость поворота 39 и 63 градусов в секунду. Незаметность одна из лучших в игре. Обзор 396 метров и дальность связи 360. С модулей даже не знаю, правильно так и будет, советую вам ставить роган, сетку и просветленную оптику. Оптику я получил время выполнения заданий, так что две штуки у меня было другую я хочу поставить на булика. А вот был у меня Т-37, но я не хотел у него оставить просветленку. Так что вы решил. Решил. Извините. решил поставить на елку, потому что мне этот танк очень нравится. Но прям не могу вам передать. Лучшая маскировка в игре убойная пушка, которая может даже хорошо, очень даже хорошо накидывать восьмым уровнем. Эм, трудно его обнаружить. Единственное, чего, единственное, чего мне не хватает для идеальной игры на этом танке, это лампочка. К сожалению, я еще не выкачал ее. Где-то 19% осталось. Ну, переходить, точнее, продавать ближайшим временем я этот танк не буду imix а 12t я позже немного куплю потому что у меня сейчас немного другие доморочки я вторую хочу купить и суху ну это все довольно большая сумма а вот елка мне нравится я стараюсь набить на ней на вторую отметку, как видите Uh, первое у меня уже есть. Но uh, у no, нужно играть лучше за 85% игроков. Я играю лучше за 78%. Если ВБР будет признательным, uh, я сумею взять Трую отметку. Ну, этот бой uh, хороший. Uh, первый бой, который мизал мастера на этом танке. Uh, остался я был здесь. Ну, не то чтобы один также два артовода э, против пяти противников. Фуловый КВ-2, Т-80, ФВ-304, Грель и... и... И, кто? А, и Т-34-85. Но благодаря моим грамотным действиям, это победа, мастер, воин и, в общем, затащенный бой. Ну и вот результаты этого боя. Мастер 2159 э, дамага и 782 э, урона по разведданным. Это был мой первый бой, который мне взял мастера на елке. Следующий бой мне, честно говоря, больше нравился. Там я остался далеко не один на один, можно сказать, с противниками. Вот РТ там было, в принципе, толку мало. Как видите, практически все снаряды я реализовал. 20 тысяч вниз за бой серебра, без всяких прем-аккаунтов и тому подобного. Если у вас есть прем-аккаунт, то оформить на елке можно очень хорошо. в принципе, если на есть и прем-танки, то все-таки может и на них будет лучше. Но в принципе все зависит от вашей игры. Вроде у каких левелов вы... вы играли. И сколько вы смогли сделать. Так, я так посмотрел. М -м обзор. Э -э первого. В общем, обзор на первом видео у меня довольно большой получился, поэтому я немного здесь ускорю. Но я не думаю, что это что-то поменяет. Игру вы мы и так сможете видеть. Тут я пытался смотреть, но всякое бывает. Разные противники, может кто-то поехал. Даже трубу здесь включил, но никого не было. И туда я слегка осмелел и решил ехать дальше. <painting stupi> Потому что противников нет, а мне домашка нужна. Даже не знаю, я елку в ближайшем времени не хочу продавать. Это идеальный танк для фана. В нем можно классно накидывать данным, дамажить. Ну и как я говорил фанец. Честно говоря, я думал, что ...э, тут придет мое время, но... На счастье союзники помогли. Э, я тут немного думал, кри... ремонтировать пушку нет. Всякое прибывает. Но все-таки решился ее её... отремонтировать. Бо эта пушка, честно говоря, не очень. Так, наши союзники продавили горку тут, конечно, не такой слюной бой был. Э, но все равно я здесь показал хорошую игру. Э, такой же дурачок на Т-28 хотел меня убить. И за что поплатился властной жизнью. И плюс мне купилочку 320 урона по Тут я пытался аккуратно подсвечивать. Вот и Артун забрали. Кромвеля, к сожалению, я не мог там увидеть. Поэтому решился немного приехать, В надежде обнаружить противника. И тут как раз в штате был Т-67. Практически без сводки. Ну немного времени там судился, но... все равно не было полной сводки, я его забрал. И увидел, что уже продавливает нашу базу. Чуть туда чтобы защищать ее все таки если продавили б базу то с двух фронтов воевать очень сложно ну и вот тут я засвечиваю двух противников один который получает от меня плюху к сожалению второй раз я не попадаю я видел что пвшка меня выцеливала в общем, мне очень нравится, я следую вам ее качать, играть на ней, нагибать, поскольку э, ее можно с сравнить с, знаю, с е 25 э, но ее уже нет в продаже. Если у вас, в принципе, какие-то что вы вложиваете в игру деньги, э, так был марафон в прошлом году, если не ошибаюсь где последний раз раздавали блоху ну или e25 тут я аккуратно заезжаю на базу их ихню... ихню... э, кстати т34 был статист э, почему был потому что его сейчас уничтожат понятное дело по мне разведан также тут засвечивается су-100 y на ничего не надеялись, но я решил иначе. Честно говоря, когда делаешь обзор, то можно заметить много интересного. Просто в чате что-то писали. Когда ты, когда ты играешь, ты, в принципе, не очень обращаешь на это внимание. Играешь хорошо, к тому же что... Тут, к сожалению, не попал в Т-67. И спас нашего 3485 За что он меня отблагодарил Что вы можете видеть в чате э, Ну вот вот обновление Скоро будет 9.16 э, Кстати я записываю 3 числа а обновление будет завтра 4 если я не ошибаюсь Ну а тут обнаружил я КВ второго Забрал нашего Т-67. Я решил поехать на захват. Все-таки КВ второй опасный противник, а у наших, вернее, у моих союзников не очень много ХП. Я жал, писал точнее, чтобы они подождали, что он сам приедет, что в принципе и случилось. Я решил сагриться на него и раздамажить. Я знал, что он на КД и спокойно начал его каруселить. Вот тут немного неаккуратно поступил. Прижался слишком к нему и мог за это поплатиться, но спокойно забрал КВ второго. Ну вот результаты второго боя. Мастер. Целеуказатель. К сожалению, воина я не взял. Не взял. Пять фрагов. Печалька. Огонь на поражение. Разведчик также. Танковый сау противника. Кстати, в этом бою я получил разведчика. 9 танков я засветил. Также дозорный. Здесь меньше немного дамага, но сто больше по разведанным. 1723 урона я нанес и 1541 по разведанным. Тут я уже больше получил серебра. Ну что я могу сказать по елке? Танчик классный, фановый, э, полу-ПТ, полу-ЛТ. Если у вас нет Е25, но вы хотите покатать на, на каком-то танке, подобному ему, то елка отлично подходит для вас. Все-таки он не премиумный, э, но я заметил в рандоме, что много игроков э, сливаются на нем первые несколько минут. Ну, иногда даже в первую минуту Тупо едет э, Думает что-то засветит И их сразу же убивает Ну или если не сразу же То они врываются к врагам И их тупо окружают И ничего не, мо не могут поделать нет. А союзники до этого времени Даже не успевают доехать Все таки 65 км э, Сейчас максималка у него 5 фрагов. Э, советую покупать этот танчик. После него идет 12Т. AMX 12T, AMX 1375, 90 Ну и на 10 уровне бачат. классные ST. Ну только жаль, что картонные. Ну и на этом все. Что я могу сказать про французскую LT 5 уровня AMX LSBIS. Советую вам ее покупать, качать, нагибать на ней, не раковать, как большинство игроков на этом танке. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на канал. Также ставьте лайк, не забывайте. Также у меня есть группа ВКонтакте, ссылка на нее в описании. Ссылки на реплей я оставлю в... также в описании под видео. И на этом все. Прощавай. Прощавайте. No. Прощайте и до новых встреч.